Ну я думаю, что Днепр закономерно выиграл. Он все-таки более, как говорится, контролировал игру и более. Первый тайм мы провалили полностью. Непонятно, почему провалили. Ну здесь много, наверное. Где-то, наверное, не психология, наверное, не как я их вызывал и уговаривал, и это, наверное, где-то не подсознательно, наверное, у них есть груз, этот, который висит там, который проблемы в нашем клубе. Поэтому, наверное. Я поздравлю Днепр с выходом в полуфинал. Пожалуйста, вопросы все какие-то. Я извиняюсь, что я заболел. Да да что там, я, Супотич? Супотич? я тоже спрашиваю, игра в футбол заключается в чем? Прибить поворотом и забить мяч. Тоже спрашиваю, с них спрашиваю. Какая ситуация с субботничным? Я считаю, что без размылки вышли. Да нет, разминка была нормальная. Вы же видели, они разминались, нормальная разминка. Там у него была микротравма, ну, попали туда же. Это, борьбы много было, ну понимаете, надо еще и мастерство иметь, надо забивать, надо бить поворотом. Были моменты, можно было забить и Рамон попади хорошо, хотя по игре Днепр лучше смотрелся, понятно. Павлов там в последний момент, момент, когда прикрой корпусом тоже, казалось бы, впереди ж. Ну, такие, это все мастерство мышления игроков. Кубок Кубку, чемпионат попереду. Насколько можно мотивировать команду перед этим матчем? Я, я, я только и делаю, что вот их мотивирую, объясняю, уговариваю. Ну, сами понимаете. Это же тяжелая мы уже говорили на той пресс-конференции. Это же тяжелый Думать, руководство думает, что это так просто. Просто не бывает. Просто не бывает. А про финансовую мотивацию есть? А? Ты про финансовую мотивацию есть чуть-чуть Про финансовую... Вообще у нас разговоры не идут о финансах. И про премии у нас не ведутся разговоры. Никаких премий у нас нету. Ничего нет у нас. Ни зарплат нету. Ничего нет. Поэтому я говорю, психологически, конечно, тяжело их мне. Я стараюсь их вызываю. Вот сегодня вызывал перед игрой, объяснял, говорил, что, ребята, надо, прежде всего, нам надо, каждому игроку надо. Это, это. Ну, где-то, наверное, посознательно у них здесь в голове, знаете как. Потому что так легко, а потом уже собрать тяжело. Так же самое, как, допустим, игру потерять легко, а найти ее очень тяжело. Также же здесь то же самое. Это легко все, а так кажется, что, что здесь такого. Вы же не забывайте, у нас много легионеров. Там, я понимаю, там некоторые мне задают журналисты, звонят мне каждый день. Вот Кривбас. На Кривбас там все арендованные футболисты, которые принадлежат Днепру, там еще кому-то. И там почти нету легионеров. Понимаете, о чем? Я? Еще питание. то есть, сейчас продать. Согласен. Кто без моих? Согласен. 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 Ну, понимаете, о чем дело? Продать, продать, надо, это надо показать уровень своего футбола, правильно? Ну так. К сожалению, конечно, у нас, если понимаете, у нас вы был ключевой игрок, это Эрик, который все вязал, поэтому у нас, если вы заметили, у нас ничего не вяжется. Нет у нас такого игрока, умного, хитрого который мог бы придержать, завязать. Но, к сожалению, нету. И это, конечно, на отпечатке игры это дает, конечно.